Я работать помощником машиниста. Сижу, вот, управляю техникой. Главное не уснуть. Ну его нахуй, этого помощника машиниста. Дотронулся до тумблера, меня пиздануло током. А потом вообще выкинули с поезда. Прям на ходу. Ну вот, пришел на работу барменом устроиться. Сейчас буду коктейли мешать. Бля, мешал коктейль, стакан вылетел в толпу. Начался замес. Я оттуда съебался по-тихой, чтоб не получить пизды. Вот я на съемочной площадке. Меня пригласили в массовке сняться. Сейчас кино пилить будем. Перебил пару раз дубль, а режиссер, сука, за мной погнался. Хотел меня рупором ударить. Не люблю я режиссеров.